Что это за видео? Это видео из Мариуполя. Это пропагандистский местный оккупационный канал. Тут промывают мозги тем жителям местным, которые остались, и завезенным. И вот местная журналистка прошлась по городу и поспрашивала у местных жителей про украинскую пропаганду, про украинцев и так далее. Он ну, такой, знаете, типичный типичный российский пропагандистский подход. Чому нам це відео важливо дивитися? По перше, там є кадри з самого міста Маріуполь, тобто як місто виглядає прямо сьогодні. Це відео буквально там пару декілька днів тому вийшло. Я його побачив у телеграм-каналі Маріуполь, Маріуполь Супротив. Підпишіться обов'язково, особливо хто з Донецької області. Важливий телеграм-канал, там дуже багато колабораціоністів. І ви туди також можете прислати інформацію про колабораціоністів і місцевих жителів, які з мають тісний зв'язок з окупаційною владою. Давайте дивитися. <му> Понятно. Вот опять этот региональский цвет. Прошло уже более двух лет с момента возвращения Мариуполя в состав Российской Федерации. Стих. Класс. Гарный початок. Напишите в комментариях, когда Мариуполь был в укладе Российской Федерации. Наш город преображается на глазах. Возводятся и восстанавливаются жилые дома, открываются кафе и На глазах открываются кафе и магазины. Ну, я и житель Мариуполя, я здесь прожила уже очень много лет. Я вообще-то гречанка, если вы не знали. Магазины восстанавливается инфраструктура. Это вызывает негативную реакцию со стороны неонацистов. Украинская пропаганда продолжает создавать и распространять различные фейки о жизни нашего города. Что об этом думают Ой, -ой, -ой. сами... А я так понимаю, с едой до сих пор проблемы в Мариуполе, да? Судя по ней. Мариупольцы узнаем прямо сейчас. Верить украинским СМИ смешно. Уже эти СМИ украинские, достали всех. Мы русские, мы слышать о них да. не можем и не хотим. Рядом просто стоит теленок. Да, да, да. Не желаем. Это не все неправда. Это все То, неправда. Живем все тихо, нельзя. спокойно, довольны всем. Да. Город красавец, все у нас, настроение прекрасное, хорошее. Все, Украинские все СМИ тоже. Это, вы еще. знаете, напрасная трата времени и здоровья, Вот эту гадость эти читать. Это вранье читать. Это. Ну... Боже, она сама себя забила, Она сейчас будет, ну сейчас пойдет просто, будет говорить без остановки. Это вранье читать, читать, вранье, вранье читать. Какой кошмар. Убивают людей с толку, с мысли. Они там зазомбировали всех и до нас добираются. Но это у них не пройдет. Россия вперед. Видим в телеграме, никак не реагируем. Верим только проверенным источникам. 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 О прилетах читали, но как-то не особо верится. Не хочется нагружать себя ложной информацией. Ой, как преобразился город. Лядим Лядимич высадил э, растения. Россия в перде. Я вообще эту инфаркт. Ля! Ля там просто. Вот это видео я вам откопал, ребята. Это просто катастрофа! Какая кринжатина. Посмотрите, он над... у него футболка, во-первых, патриотическая. Георгиевская ленточка на рюкзаке, российская ленточка на рюкзаке и, и шеврон Денери. Если был бы Тетрис, если бы он был в Тетрисе, он бы исчез. Как одинаковая линия. Информацию не открываю. Это украинские СМИ. Да. Не смотрю, не смотрю ничего. Я только смотрю российские каналы. Я и при Украине российские каналы смотрел. Смотрел. Спутниковая. Через спутник <свист> мне без разницы если следишь за информацией от них не. <свист> не знаю нормально тут все а вообще следите за информацией от о, украинских пабликов не <свист> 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 конечно да Конечно, да, конечно, вот следит за информацией. Обратите внимание, физиономика, ребята. Ложь какая, глянь. Нет. Еще давно, когда э, сим-карта украинская была, что-то приходило, а потом уже все. Я люблю Россию. Вообще, ну, не зазомбированные ни капельки. Мы как-то стараемся на это вообще не реагировать и не смотреть, потому что нервы дороже. А что чаще всего видите? То есть в каких соцсетях это больше? Я вам не скажу, девушка. Я же говорю, мы такую информацию не отслеживаем. Нас Все, максимально зашуганные. Что у нас в городе делается хорошего. Блядь! А вы тут у вас, скажите, было такое? Нет, такого не было. Ну и в данный момент я не сижу в соцсетях, времени нету. А То есть вообще фейкам не верите и не следите? Нет. Пустой автобус? Да ладно, был пустой автобус? Точно. <с Calvary> Какие вы у меня внимательные, молодцы, друзья. Видите? Вот, вот чему я делаю в прямом э -э этере. Ну, посмотрите, ну что ну, ну это такое? Ну что ну, ну за паскуды такие, а? Ну как не стыдно? Ну думали прокатит? Ну да, прокатило. Если бы я один смотрел, бы этот момент бы прокатил. Я на секундочку задумался, ля, автобус едет. Так он же действительно пустой. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. В депо, в депо, да. Все время в депо. Да мы как-то стараемся, но это вообще не... Ну, я даже как бы не особо слежу за этим. Не, не интересно, что там, где. Нигде не видел, не в курсе дела. А, но мы только приехали отсюда из Крыма, через Москву. Вот. Ну, пока очень впечатлены теми темпами, которые здесь происходят в Я... Жесть. Просто на секундочку задумайтесь, друзья, над тем, что они говорят. з Они с Крыма через Москву приїхали в Мариуполь, чтобы посмотреть, як там будет, что там происходит. бывает. Не ожидал, увидеть такое количество домов, которые реставрируются. Ну да, с одного кадра снимает оператор просто один дом показывает и все. Не Недвиж... да, даже на, на сантиметр влево, потому что там сразу разруха. Как реагируете на фейки с украинской стороны? А я не знаю эти фейки. Не следите, да, за ними? Нет. Научены отвечать уже майорам, как вы научены. Видели ну, в соцсетях там будет информация, а, а, вообще? Не, не читаю, не смотрю такое. В Телеграме в основном. Ну что именно? Ну про прилеты напомню. в основном в Телеграме. Вообще как реагируете на такие фейки? Внимание, не, не обращаем, да. То есть не верите? Нет. Ну я что-то сижу, я бы слышала. Да. Вообще, как реагируете на вот такие действия с украинской стороны, как бы, что выставляют вообще личную информацию? Но ну, это на самом деле смешно. Там зачастую еще иногда детей выставляют. Мне это тоже абсолютно непонятно. В чем виноваты люди, которые просто остались у себя дома? Люди есть, люди возвращаются, все строится, все как сильно. Скажите, следите ли за вообще информацией от украинских пабликов? Нет, не слушаю. Я не смотрю за новостями украинцев. О, там опять автобус Украин... поехал, видели? Но ну, то, по-моему, уже полненький был. А ну еще раз. Нет, пустой катается. Ну, пос... ну... Пустой же автобус, да, ребят? Или мне кажется? Мне кажется, что пустой, но это капец. Несмотря на старания украинских пропагандистов дезинформировать общественность, а иногда и посеять панику в средствах массовой информации, жители Мариуполя не придают значения этим попыткам. А большинство горожан и вовсе не следят за фейками, которые появляются в сетях. Мариупольцы верят, что наш город будет развиваться и процветать в составе большой родины. Дарья Жаркова, Виктор Зубенко, Мариуполь-2. Ну, что я вам хочу сказать. Выглядит, как просто доповедь российской в вла... российской власти оккупационной, что все нормально, люди... Вітають вашу владу, ну і, і і таким чином показати світовій спільноті, що от бачите, місто відновлюється, але показують з різних ракурсів просто один і той самий будинок. До речі, на деяких кадрах видно, що і, і навіть в цьому будинку не все так не все так добре. Но лица безумно счастливые видно, по лицам написано, что они рады возвращению в большую родину. А так, конечно, кринжатина жесткая, Мариуполь обязательно вернется в состав Украины, потому что он никогда не был в составе России и сейчас он там находится в Риме. Всім привіт на зв'язку. Благодійний фонд Східний прометей нещодавно повернувся з реабілітаційного центру, якому ми вже з вами допомагали. Колись ми він знаходиться в місті Києві. Ми розігрували, якщо пам'ятаєте, прапор з підписом Валерія Федоровича Залужного, і ці кошти направили на реабілітаційний центр у місті Києві, який закупив тренажер для відновлення постраждалих військовослужбовців і цивільних від російської терористичної агресії. Наразі ми збираємо 200 тисяч гривень на реабілітаційний центр, точковий реабілітаційний центр для підтримки усіх постраждалих від російської агресії і військовослужбовців, і цивільних. Очковий центр реабілітації буде знаходитися у місті Києві. Він вже почав своє функціонування. Я нещодавно провів там тренування з засновником цього центру, якого я на жаль поки що не можу сказати, тому що це військовослужбовець в минулому і згодом. Ми все про все розкажемо і будемо вас запрошувати на семінари і тренінг з першої до медичної допомоги з тактичної медицини, з підготовки цивільного населення з поводженням зі зброєю і взагалі там, заняття бойовими мистецтвами. Це буде такий знаєте, центр виховання молоді і звичайно реабілітація постраждалих від великої війни і великої агресії. Тому, будь ласка, долучайтеся до збору. Наша ціль 200 тисяч гривень. Допомога буде йти безпосередньо від благодійного фонду, благодійної організації Східний прометей, яка є посередником між вами і реабілітаційним центром. Давайте наближати нашу перемогу і допомагати нашим громадянам разом. Слава Україні! Україні, слава нації чуть не забув, де б ви не дивилися це відео. Реквізити для допомоги реабілітаційному точковому центру у місті Київ, Києві є в описі до цього відео.